Всем привет! На моем канале я раньше вам уже показывал, как заточить топор. Вот на этой точилке, на моей точилке, да? Как заточить ножницы. Это все я вам показывал. Как заточить сверло. А сегодня нож. Как заточить нож. Это вы уже видели. А сегодня разговор пойдет о овощечистках. Вот это Victorinox, а это из Икеи. Вот они. Сегодня будем затачивать овощечистки. Вот это я вам и хочу показать. Но если нож просто вот положил на магниты, да, и точим, здесь все без проблем, то овощечистку просто так вот ее поставить сюда, это невозможно. Поэтому используем магнитики добавочные. К этим магнитикам подставляем еще магнитики. Вот раз. Два. Три. Посмотрим, как. О, 4. И другим магнитиком проверяем, чтобы было север-юг, например, так. То есть разнополярно притягивается, отталкивается от этого, к этому притягивается и от этого отталкивается. То есть обязательно должно быть N, S, N, S. Поняли, да? Вот. Овощечистки бывают неразборные и разборные. С разборными это Victorinox. С ними как бы все просто. Вот, раздвигаем ее, снимаем нож, ложим на магниты. Можно даже не так перевернуть, посмотреть вот так вот. Помечаем маркером режущую кромочку. И подбираем нужный угол заточки. Для этого берем штатный брусок, который входит в комплект точилки. Вот. Самую мелкую сторону берем, вот третью, вот здесь 600-я шкурочка. И медленно, так не вижу, одеваем фонарь. Вот. И начинаем ловить угол. Еще чуть пониже 1 миллиметр. Вот так вот, полмиллиметра. Так, смотрим. Ну, в принципе, Люба, сделай так, чтобы было людям видно. Сейчас я уберу брусок. Вот. Покажи кромочку. Чтобы резкость была. Выключи свой. Так ничего не видно. Вот так как-то. И возвратно-поступательными движениями производим заточку. Этот нож Victorinox, он очень острый и долго-долго не тупится. Поэтому его, в принципе, я только показал, как его затачивать. Вот. А основная моя задача заточить овощечистки Икея. Они уже затупились. Вот. Это возвращаем. Обратно так я буду чистить вот так вот. Раз, значит, вот так надо вставить. Сюда и сюда.
Вот и все. Вот так. Будем считать, что готово. Так, переходим к Икее. И вот теперь на эти дополнительные магнитики, вот, не с этой стороны, с этой стороны, вот так будет лучше, вот. Устанавливаем, чтобы это все не трепыхалось, так более-менее устойчиво стояло. И опять же, вот, у Victorinox режущая кнопка, режущая кромочка. Здесь вот шириной она 4, ну, не меньше 3 миллиметров. Вот и надо постараться на ноже, вот на овощечистке Икея сделать то же самое. То есть, чтобы угол был положе чуть-чуть. Теперь здесь снимать много надо, он тупой совершенно. Поэтому берем алмазный брусочек, здесь сторона 80 на 100 и 50 на 40. Вот стороной 50 на 40 и будем производить манипуляции. Поднимаем немножко повыше, чем нам нужно. Вот. И будем подбирать угол. Так, еще чуточку повыше. Плохо вижу. Вот, пометили. Пальчиком придерживаем, чтобы не болталось. Вот так вот, раз. Смотрим. Еще чуть-чуть повыше надо. Вот так вот. Да. И вот так до полной заточки этой стороны. Вот. Когда одну сторону заточили, тогда переворачиваем на другую сторону. Вот так вот. Опять же маркером помечаем. Да, почему это надо делать на точилке? Посмотрите, сейчас нарисую, да? Вот в разрезе смотрим. Вот так вот оно сделано, лезвие. Если вы будете, вот это мы затачиваем, эту плоскость. Если вы будете это делать вручную, вот просто взять брусочек, да, и в руках держать, и брусочком вот точить, там, мелкозернистым, например, то все равно вы вот эту кромочку сделаете вот так вот, полукруглой. Хотите вы этого или нет, вы ее все равно завалите. А на точилке она будет так же, как заводская. Вот она будет абсолютно ровная. Вот это очень важно, чтобы она была ровная абсолютно. Поэтому это надо делать именно на точилке. И ни на чем больше. Ну вот, продолжаем. Перевернули, пометили маркером. И опять же мелкой стороной ищем плоскость соприкосновения. Чтобы ровно по всей плоскости брусочек шел. Так, пониже чуть-чуть. Так, да. Да, вот так и продолжаем. Эта сторона очень тупая, поэтому я перехожу на 100 на 80, немножко уберу лишнее. Вот так вот можно. Вот, хорошо.
Хорошо. Переворачиваю. И теперь доводочку. Заточку проверяем просто визуально, вот на свет. Смотрим, там не должно быть видно самого лезвия. Вот, все, острия не видно. Этого будет достаточно. Переходим к следующей. А это еще чуднее. О, а ничего, подошла. Вот в этом положении мне не нравится. Ползунок очень уже высоко. Брусок касается вот этих краев магнитов. Поэтому я решил вот один. Здесь другая форма немножко. Здесь вот пошире расстояние. А здесь совсем узенькое. Поэтому я вот один магнит уберу отсюда. И поставлю вот эту плоскость, я сейчас затачиваю. Перенесу ее вот так вот. Вот. Сейчас мы, чтобы опустить пониже брусок, чтобы он был не вот так вот задран вверх, а опустить его полого прямо вот на эту режущую кромку. Вот сюда. Проверяем. Да. Так значительно лучше, и магниты мне не мешают. О, отлично. Чуточку повыше подниму, вот так вот. Вот. Сейчас проверю. Да. Да, вот отлично, уже края почти заточены, а середина нет. У середины здесь большая выработка. Попробую до нее добраться. Вот попробую на камеру показать вот эту плоскость. Вот здесь уже сошлась, вот уже вся ровная. Вот здесь вот здесь вот осталось немножко доработать. Вот. Края уже хорошие. Вот середочку еще чуть-чуть надо. Вот здесь стерто, прям вытерто. Не выгнутый нож. Он не проваленный, не изогнутый. Он именно выработан. Вот эту выработку осталось убрать. Что-то она у меня заскрипела. Сейчас маслица чуть-чуть капнем на шток. Вот. Вот это самое убитое лезвие. То есть эта овощечистка совсем убитая, старая. Ее 1000 лет никто не точил. Потратил на нее немножко времени. Стоять. Вот, проверяем. Ну вот, я вижу, что уже острие не тупое, вот само острие, кромочка, уже не тупая. Поэтому переворачиваю брусок на 50/40. И немножко его шлифую. Руки, конечно, грязные, но ничего, это отмоется. Это доделал. Теперь переворачиваем на другую сторону. Вот. Протираем.
Это менее убитое, то есть им так от себя чистили и все время стирали одну сторону. Одна сторона сильно убита. Опять же, помечаем, всегда пользуемся маркером, чтобы попасть в тот же заводской угол. И вот мелкой стороной 50/40 начинаем сначала пониже чуть-чуть, чтобы режущую кромочку не зацепить. Смотрим, где трет. Пока не видно. Так, в принципе, я попал в угол, но опять стираются края, а середина как бы впавшая. Поэтому переворачиваю 100/80 грубой стороной. Сейчас выравниваю все это дело. Я пользуюсь веневскими алмазными брусками, потому что они удобные. В них удобно шпильку вставлять. Здесь вот клеп-гаечку впрессовываю. И поэтому мне вот нравится ими работать. Да, я в угол попал. Хорошо идет. Теперь нужно дойти, чтобы вот сошлись. То есть края сработались и выровнялась вся плоскость. Да. Вот, теперь она вся ровненькая в одной плоскости. Острие, само острие, вот это лезвие, да, острое, его не видно на глаз. Этого уже, значит, острое. Теперь переворачиваем брусок на сторону 50/40 и зашлифовываем. Слегка, немножко, сильно не надо. И что получается? Получается, что вот с помощью этой точилки можно привести совершенно убитый инструмент в рабочее состояние. Вот с этим я потратил очень много времени, он был совсем плохой. Так, теперь этот поправил, этот тоже поправил. Ну что ж, пойдем пробовать, что у нас получилось. Испробую, как они режут. Да, очень хорошо, как новенький, даже, можно сказать, получше. Вот, это такой нож. Вот, теперь Ирина. О, это вообще замечательно. Самый лучший нож, который чистит. Великолепно. Хорошо. Отлично. Все отлично. Замечательно. Ну вот теперь вы знаете, как с помощью точилки наточить овощечистки. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте колокольчики, лайки, дизлайки. Оставляйте комментарии. И внизу под видео есть ссылочка на мой блог. Там много интересных статей.